Говорят им часто мама, но они не слышат маму. Нанюша подлечит, прогулку пришла и кухню спросила. Как дочка дела? Опять ты залезла под стол и поседа. Опять просидела весь день без обеда. С этими дочками просто беда. Скоро ты будешь как спичка куда. Иди-ка обедать, вертушка. Сходи к обеду, Таня Танина мама с работы пришла и Таню спросила. Как дочка дела? Опять заигралась, с в свой. Опять сейчас, сейчас с этими дочками просто беда. Скоро ты будешь как спичка куда. Иди-ка обедать, ватрушка. Сегодня к обеду ватрушка. Мамина мама с работы пришла. Ой. Тут бабушка мамина мама пришла. И маму спросила. Как девочка дела? девочка дела? Наверное, в больнице за целые сутки. Уж пусть доктор обстала, а все не потет. С этими дочками просто беда. Скоро ты будешь как спичка куда. Иди-ка в душу. Сегодня к обеду, мама, пушка. Мама себя. И мама на дочек беда. Что с дочками делать прямо? Ох, не просто быть мамами! мамой. Материнская любовь – это основа и источник жизни на земле. Быть матерью – это огромное счастье, но и огромная ответственность своих морских, дарите минуты радости. Будьте заботливы и всегда помните, то, что вы перед ними не оплатом должны.